Привет, это не совсем обзор, это скорее ответы на ваши вопросы и такая вот обзорная экскурсия, что такое клавиатура Keychron. Это бюджетные механические низкопрофильные клавиатуры, которые активно рекламировались примерно 6 лет тому назад, когда появилась Keychron K1. И она была на самом деле большим разочарованием, я бы сказал, даже флопом для клавиатуры, которая была запущена на Кикстартере. Тогда она рекламировалась как мини-клавиатура механическая, которая разработана исключительно для нужд людей, которые нужно быстро печатать, и в первую очередь для программистов она рекламировалась на всех соцсетях. И, как обычно, ожидания были завышенные, и клавиатура была выпущена со странными кликающими свечами, которые срабатывали совершенно невнятно и на разной высоте, и даже некоторые при простом прикасании к клавиатуре, кнопочкам тоже вызывало срабатывание. Они ломались очень быстро, и людям она не понравилась сильно. Но Keychron и люди, которые стоят за этой торговой маркой, они не сдались, они начали выпускать улучшенной версии того же самой K1, которая, кстати, стоит у меня здесь. Это 4-я версия, сейчас уже существует 5-я версия Keychron. Они также выпустили уже несметное количество этих версий. Еще год назад я мог бы их, наверное, перечислить или просто посмотреть на сайт. И я вас отправляю на сайт Keychron, посмотреть, сколько сейчас у них версий. У них даже сейчас есть уже какие-то профессиональные версии и разных назначений для людей, которые любят делать кастомизировать клавиатуру, у которых есть большинство версий также поддерживает так называемый hot swap, то есть можно поменять не только кнопки, но и свечи, которые стоят за кнопками. В данном случае у меня, кстати, клавиатуры, у которых нет такой возможности. И стоят они в основном до $100. K1, который у меня выше, он, наверное, его можно найти где-то в районе $70. И K3, который ниже, он тоже, наверное, где-то в районе $80. И, где-то вот такой вот диапазон $70-90, в зависимости от свечей. Хотя, опять же, сам производитель заявляет, что на стоимость клавиатуры не влияет свечи, которые с ним заказываете. В зависимости от того, в каком магазине, у кого вы их заказываете, будет другая цена. И также эти клавиатуры часто появляются на Кикстартере. Если вы заказываете раньше до выпуска клавиатуры, то они обычно дают скидку, и вы можете купить их и дешевле. По-моему, K1 изначально стоил в районе где-то $50, если вы его предзаказывали. И в каком-то из обзоров, уже не помню каком-то, я показал K1 первой версии, рассказал, что его точно не надо покупать, и мне тут сразу же напомнили, что K1 на самом деле уже изменился, и уже там 2-я, 3-я версия, и так что давай попробуй что-то другое. Я действительно попробовал, заказал 4-ю версию, она действительно не такая, как K1. Так что если вы слышите какие-то жалобы или, наоборот, восхваления этих клавиатур, то все-таки надо обращать внимание на мелочи, на такие детали, какая версия клавиатуры вам попалась. То есть последние версии, 4-я и 5-я этого K1, ее, наверное, стоит рассматривать в разделе бюджетных брендовых и небрендовых клавиатур. Эта клавиатура сделана уже хорошо, у нее есть 6 разных переключателей, 3 из них или 4. Вот, кстати, я вот сейчас уже без подсмотра в компьютер не скажу. Стандартные это красные, коричневые и синие. То есть это линейные, тактильные и щелкающие кнопки. И также есть у них свои собственные брендовые, так называемые оптические кнопки, которые, опять же, продают за та же самая цена. И обычно эти оптические позволяют делать вам key swap, то есть вы можете поменять hot swap, пардон. Вы можете поменять сам переключатель. В данном случае у меня механический переключатель, не оптический. Его поменять невозможно, но выглядят они на самом деле примерно так же. Также оптические низкопрофильные на 1 мм ниже. Общая высота этих кнопок, по-моему, 11 что-то такое миллиметров, что считается действительно какой-то в районе низкопрофильного стандарта. И оптически еще отнимает вам где-то 1 мм, то есть там 10 с копейками миллиметров, 10,5, по-моему, миллиметров. Также эти все переключатели срабатывают обычно в начале хода. То есть у них там ход заявленный 1,5 мм, плюс-минус полмиллиметра. Это где порог срабатывания этих переключателей.
Key достаточно тяжелая клавиатура, она алюминиевая. Для бюджетных клавиатур это, кстати, действительно не характерно, потому что большинство из них пластиковые. И тут у нас и низ, и верх алюминиевый. У него, к сожалению, нет регулируемой высоты ножек. То, что вот я поставил сюда, это мое уже изобретение. Это я приклеил ножки для того, чтобы сделать их повыше. У Key3 у них есть двух разных высоты в комплекте ножки задние, то есть можно чуть приподнять, можно сделать одной высоты. К клавиатурам не прилагаются wrist rest, то есть подставки под ладони. Key3 он немножко более бюджетный, у него низ пластиковый, и Key3 его можно гнуть, и он при этом трещит. То есть, похоже, все-таки пластик выходит из алюминия. То есть я бы, конечно, не советовал злым геймерам или программистам использовать клавиатуру, особенно по ней стучать, потому что, наверное, действительно можно сломать. В этом смысле Key выглядит более надежно и лучше сделанный. Да, также все эти клавиатуры, они могут работать как по проводу. Естественно, у него там есть micro-USB, так она может работать и wireless по Bluetooth. Причем у первой версии Key Bluetooth был какой-то реализации очень плохой, было трудно ее почему-то спарить, он постоянно терял connection с моими устройствами. Софта для этих клавиатур нет, возможно он будет, есть слухи, что они действительно сделают софт для настройки. Но есть утилита для апдейта firmware. Я советую вам периодически заходить на сайт Keychron и смотреть на эти апдейты, потому что для Key особенно первой версии, там было исправлено много ошибок, и даже они улучшили время работы от батарейки, которое было просто ужасное в начале. Работа от батарейки у обоих клавиатур с включенной подсветкой будет в районе где-то 20 часов, она действительно соответствует правде, но меньше, чем у многих конкурентов. Без включенной подсветки по Bluetooth, возможно, она будет работать у вас где-то раза в 2 дольше. Это тоже все, в общем, зависит от того, насколько хорошо соединение, насколько Bluetooth у вас будет тратить энергию. Клавиатуры можно все подсоединять к нескольким устройствам. Стандартная фича также Keychron, просто из коробки. Ну и подсветку и все остальное можно регулировать выделенной кнопкой. Подсветка, кстати, тут никаких претензий к ней нет, она не слишком яркая, хотя caps могли бы и более просвечиваемыми. Они, конечно, выглядят дешево, они тоненькие, но это низкопрофильная клавиатура. И они стандартные по стандарту Cherry, но в данном случае это с 2 дырками для коричневых и перекрестием для линейных. Честно говоря, особенной разницы между тактильными и линейными я не заметил. Я предпочитаю линейные. Они достаточно упругие, они чуть более упругие, чем, скажем, у Logitech G915, которая, опять же, как вы знаете, это моя основная клавиатура. Но она совершенно предназначена для другого рынка. И я бы сказал, что для меня персонально, что коричневые, что красные свечи Gatorade не совсем подходят для быстрого набора. Хотя Key я пытался использовать за своим стоячим столом. Просто эргономика этой клавиатуры не совсем подходит под мои руки. Наклон этих кнопочек, они наклонены немножко вперед. И, честно говоря, мне это не совсем удобно. Мне хочется, чтобы все-таки они были ровные, плоские и были наклонены немножко вверх вместе с подставкой клавиатуры самой, с основой клавиатуры. Конечно, можно найти альтернативные keycaps, но, собственно, зачем это делать, если есть уже клавиатура, которая мне подходит лучше. Для вас это может быть другая история. Тут я ничего не могу сказать, это все персональная история. Из того, что я слышал, есть разные впечатления о разных свечах. Эти свечи, в общем-то, ничем не отличаются по надежности от стандартных черевских разных производителей. Они
скорее всего, зависит от того, какая партия вам попадет, и от положения звезд и Луны на небосводе. Вот. Но в среднем это считается более-менее надежной клавиатурой, и свечи есть обычно в продаже, так же, как у самого производителя, также, естественно, у Hot Swappable клавиатур вы эти свечи можете легко поменять сами. Да, и свечи несовместимы с другими брендами, то есть если вы будете их менять, то вам придется опять же покупать их у Keychron. Да, есть еще переключатель Mac Windows. Естественно, что эти клавиатуры также могут работать и со смартфонами. Ну и, собственно говоря, все о них. Что еще можно рассказать о обычных стандартных механических клавиатурах? Если вы ищете бюджетные клавиатуры, то, в принципе, это такой солидный продукт. Если вам нужны клавиатуры более продвинутые с выделенными кнопками для мультимедиа, например, то, конечно, это не будет ваш выбор. Если вы будете переходить с обычных клавиатур низкопрофильных, не механических или ноутбучных на низкопрофильные механические, и вы будете считать, что эти клавиатуры вам добавят удобства, эргономики и скорости набора, то я бы не стал бы загадывать. Я все-таки попробовал эти клавиатуры перед тем, как их покупать, ну, либо купил бы и вернул, если вам не понравится. Это все-таки специфичная вещь. Если вы ищете именно механические клавиатуры, все-таки я бы для игр, то я бы не рекомендовал эти клавиатуры, то, конечно, надо искать все-таки игровые, и тут даже, в общем, не важно, низкопрофильные или они полнопрофильные. Для набора текста, опять же, высокопрофильные, просто с подставкой под ваши ладони уже сделает эти высокопрофильные клавиатуры такими же низкопрофильными. Все зависит от места, от того, как вам удобно нагибать вашу ладонь, как вы расставляете пальцы, ну и тому подобное. Так что мои рекомендации: пробуйте эти клавиатуры, они того достойны. Пока.